Дорогие зрители, вы на канале Сурима. В прошлых видео мы разбирали с вами про техническое серебро, про золото, где и как выдавать. А сегодня я вам расскажу и покажу про свинец, где его добыть. Итак, многие, которые шарят в этих темах про металлы, в частности, те, которые сдают металлы на металлоприемки и так далее, все должны были знать, что свинец, он есть в аккумуляторах. Но вот меня вот такая вот задача интересует, или так, как сказать, ошибка. Многих тех, которые копают металл и сдают, допустим, сталкиваются с такой ситуацией. Привозят диски от машин привозят диски. Сдают как металл, по цене металла, но некоторые привозят в больших количествах эти диски, некоторые в малых привозят. И они забывают там такую штуку. Я об ней тоже сам не знал, но недавно узнал, когда мне сказали про эту штуку. Получается, я беру эти два диска и в металл хотел в тройку забросить. Тройка — это все, что меньше 3 метров металл. Пятерка большой это металл, все, что больше 3 метров. И вот, хотел забросить в тройку сразу. Мне там один мужик говорит: постой, там нужно кое-что отделить. Ну, я не понял, он мне потом дает плоскозубцы, говорит: отделяй. Я у него спросил: это что? Он мне сказал: это свинец. А свинца там было много. Итак, как же оно выглядит на диске? Это самая ошибка. Самая большая ошибка. Легко. У кого есть диски? Легкий пример свинца. Отделяйте свинец. Там есть такая опломбировка свинцовая. И нужно снимать. Чем больше ты его собираешь, свинец, он дороже, конечно, железа. Можно хорошие деньги с этого получить, даже при той сдаче на металлоприемке. Просто собирайте свинец и все. Итак, как он выглядит? Вот так, на колесах автомобиля он выглядит вот так. Вот здесь какие-то цифры, буквы, а вот так он крепится. Вот за эти штучки он крепится на колесо, на диск. Или, точнее сказать, ободок колеса крепится вот на ободок колеса. И здесь 30 грамм, да, 30 грамм. Килограмм что-то там стоит 60 рублей с чем-то. Также он может выглядеть на алюминиевых дисках, да, есть алюминиевые диски. Вот так вот здесь это 10 грамм, вот здесь написано граммовки, 10 грамм, 5 грамм, ну и так, 5-10 грамм. Итого, сейчас я посчитаю. 30 грамм, вот я, вот там у меня еще много лежит, 30 грамм, но в данном случае вот на видео сейчас покажу. 30 грамм плюс, так, 10, 20, 30, 60 грамм, итого 70 грамм.